Привет! У нас есть много детских игрушек, которые остались от моего старшего сына, и многие из них лежали, запылились, и мне хотелось бы их привести в порядок для меньшего. Их очень много, они все разные. И что я придумала? Смотрите мою идею, возможно, она вам тоже пригодится. Для начала я нашла, у меня есть такой вот огромный, большой мешок. Он сделан из материала, который можно положить в стиральную машину. Вот мы сюда сейчас и сложим все наши игрушки. Берем наш пакет и высыпаем сюда. Сейчас я еще соберу игрушки со стола различные. Пусть тоже постираются. Пирамидки различные. Получается такой огромный мешок с игрушками. Что ж, и отправляем наши игрушки в стиральную машину. Закрываем барабан. Вот они все поместились. Мы используем жидкое средство для стирки детского белья и выбираем программу «Быстро 30». При этом ставим отжим совсем минимальный. И вперед, поехали! Далее мы разложили все на полотенце и сушим все наши игрушки. Вот такое видео. Если вам оно понравилось, пожалуйста, поставьте пальчик вверх. И до скорых встреч. Пока-пока.